Всем привет, с вами снова Катя. Сегодня я снимаю видео на игру Аватаре. Это рада золота, да, я о -о очень сильно рада. У меня будет 700 золота, это же 50 градусов. Да, вот сложим. Положу. Ложим. Все. Получается все. Так давайте будем снимать как я все потрачу ну а если вы думаете что я буду хвастаться то выключайте это видео и все так заходим в магазин я первым делом хочу купить одежду как я хотела одежду сильно я не знаю очень сильно хотела одежду какую-нибудь пойдемте в кутерье я всегда хотела это платье так давайте посмотрим ну, вот так давно я всегда хотела. Господи, оно такое прикольное. Это вот это платье за 300 золота. Думаете, покупать мне его или нет? Я думаю, купить давайте на счет 3. Раз, два, три. Тогда я купила это платье. У нас осталось 401 золото. Сейчас мы закроем квартиру. Так давай бесплатно. Все. Так, давайте покупать дальше. Одежда. Так, я хочу что-нибудь недорогое такое купить. Знаете, это а тратится еще на это все. Я хочу купить. У меня нет випа. Давайте что-нибудь не за вип. Блин. Я, наверное, куплю все-таки себе вип. Так, давайте. Вот через 6 дней. Посибочки. Так. Я хочу вот такую рубашку. Верхняя часть пижама. Вернее. Так, дальше я хочу вот такие тюльпан, как бы, колготочки. Я очень их давно хотела. Потом я хочу себе если она у меня еще есть, вот. Что-то я ее не вижу. Вот. Вот такой топ. Он 28 стоит. Да, не удивляюсь, что я это хотела, господи. Вот такие чулки, наверное, да, Candy Girl. И я бы хотела такие Neko, но... Да, я их куплю. Они очень прикольные. Я хотела вот такие leggings Neon. Тоже, да. И шорт. Я бы хотела вот такую юбочку, вернее, да, из юбок, извиняюсь, простите мне, пожалуйста. Но она слишком дорогая, так что я ее, пожалуй, не буду покупать. Что она из платьев? Я, наверное, вот эту неку не буду покупать. Она мне не очень особо нравится. Я хочу купить какое-то платье. Такое, знаете, красивое. Ну, не знаю. Я куплю вот это платье, давайте его купим. Дальше я хочу коготки вот такие, зубную фею. И если я не ошибаюсь, если они дешево стоят, я их сейчас куплю. Это вот такая обувь, где она? Вот. Нет, они 57 стоят, но я думаю, я их лучше не буду покупать. Я куплю их когда-нибудь в следующий раз. Следующая аксессуары. Аксессуары я. Хочу приобрести что-нибудь такое. Ну, татуировку панк. Она недорогая. 25 рублей. 25 рублей? Что? Ну ладно, 25 золота. Извините. <мижу> Дальше давайте посмотрим, что еще можно купить. Можно было вот такое типа подве, Такую подвеску купить. Или неко. Давайте купим неко подвеску. Так. Мы купили. Я думаю, такой не надо покупать. Мне не очень нравится. Давайте купим вот такие рукавицы. Мне тоже очень нравится. Купим вот эту подвеску. Все-таки я хочу эту подвеску. Она такая клевенькая. Не знаю, почему она мне нравится, но у нас осталось мало золота. 38. Давайте купим чокер. Панк. Ну, тут такое он написано, но я буду Чокер. И я думаю, что это золото... Ну, на пляж на... Ну, короче, на вот эту штучку я ее куплю сейчас. Парео или что это. И у меня осталось 6 золота. Ребята, если вам понравился понравилась эта трата за вот это поддержите меня пожалуйста лайком и поставьте свой лайк ну ладно я что-то уже блин ну короче подпишитесь на мой канал и поставьте свой лайк ну а с вами была катя всем пока